Кашель и насморк портят настроение, используйте натуральные проверенные средства бальзам легкое дыхание от SmartBee. Он разработан специально для поддержки здоровья органов дыхания. В его составе только натуральные компоненты: прополис, мед, дивисил, календула и другие. Бальзам способствует снятию воспаления, выведению мокроты и облегчает дыхание при кашле. Принимать его очень просто: по одной чайной ложке утром и вечером за 30 минут до еды. Курс длится месяц, для него вам понадобится 3 бутылочки бальзама. Хотите дышать легко и свободно? Бальзам легкое дыхание – ваш надежный помощник. Переходите по ссылке в шапке профиля и оформляйте заказ.